дело, я сейчас скажу, Светлана, я уехала э, с Украины, я с собой взяла, у меня была маленькая, ну, по чуть-чуть хотя бы всего взять, у меня был бальзам для волос, вот этот, не бальзам, а шампунь с бальзамом, вот эта красненькая бутылочка, она у меня была одна, и вот я ее пользовалась очень долгое время, пока не закончилась, потом, а что еще, в июле я еще сделала заказ 22 -го года, и тоже у меня там были, опять-таки, я этот бальзам заказ шампунь с бальзамом, я его очень люблю, то есть, кто любит любит пышные волосы, вот именно на этом шампуне он такой вот пышный, он у меня сам по себе волнистый, и вот он пышный волнистый волос, красивый очень. То есть мне он зашел, и как бы я им все время пользовалась. Но потом я к чему веду разговор? Потом у меня все это стало заканчиваться, а заказать я не могла. Но у меня была операция одна, другая, в общем, немножко не до этого было. И что я стала делать? Я тут уже экспериментировала, как могла. И я тогда мыла волосы душгелем какие были, все из портфеля доставала. И тюльпаном, и сиренью. То есть я всеми душгелями мыла волосы. Вот, я говорю, еще до чего я не дошла, это для мытья посуды только я еще не помыла. Поэтому, а результат, вот я считаю, что очень хороший результат, я очень довольна, очень довольна. И еще, почему это как бы вот здесь важно, все знают, что в Германии плохая вода, Нехватка витамина D, очень плохая вода, вот именно в том регионе, где я жила. И у всех волосы посеклись, лезут, вплоть до облысения у женщин. Вот пролысины прямо есть. И когда на меня смотрят, то сейчас первые заказы у меня идут, это у меня все просят шампуни. Просто вот шампунь это в первую очередь. Так что это еще без сыворотки, это еще маски у меня не было для волос. Вот просто наши шампуни. Ну и э, по поводу сыворотки тоже. Мне сыворотка пришла. Я ее ну, уже пару раз наносила на волосы. Часто ну, не делаю прям каждую неделю, да, но ну, вот где-то раз в две недели. Вот тоже э, плотность волоса другая, такая наполненность, да, именно э, волоса. Э, укладка даже по-другому получается. Волос более живой такой. Вот мне очень нравится наша продукция. Все в восторге. Все заходит очень. Все, спасибо. Дякую, Лариса. Мені теж дуже зайшла нова сироватка, Нам її президент подарував на 8 березня. От, і вона в мене ходила по руках, я давала дівчатам, вони пробували, і ну, ну, теж мені сподобалося, що вона гарно змивається. Я спочатку думаю, ой, масло, е і дуже багато хто так з обережністю, що буде погано змиватися, чи не буде жирніть волосся після такої, ну, ну масло 4 в одному, можна сказати. О, то взагалі прекрасно змивається, е ніяких жирних слідів немає. Волосся розкішне, блискуче. Тому, ну, шановні друзі, всім раджу. І, і що ще робиться сироватка? Хто пробував, от кому я давала свою, вона мене так ходила по людям. То в кого були такі, як починалися якісь шкіряні захворювання, знаєте, от починалися якісь покрасніння, шелушіння, як перед, ну, передвісники якоїсь екземи, то все це позагоювалося. Все це позагоювалося. Тому і просять, ну так да, саме для того ця сироватка і є, і щоб ну, там, де волосяна частина голови, ну, ці всі захворювання шкіряні, вони якраз і загоюються. Так то кого лупа, мабуть, теж дуже гарно підійде. От, тобто не просто живлення, а й потужний такий А ще мені подобається, знаєте що? Що там є оце мята, Масло м'яти. І таке крутезне відчуття. от Як ми з масажним кремом наносили, і всім подобалося це відчуття, що покращується кровообіг, і така свіжість, така легкість в голові, мені здається, що прям аж, прям ці мізки краще працюють. Прям розвидняється в голові і проходять нові ідеї, і таке натхнення, настрій піднімається. ну, якби... Подобається. Бачите, ми як з вами, шановні друзі, користувалися масажним кремом. Хто придумав? Бачите, як він в одному дусі з компанією мислить, і компанія зробила нам таку сироватку. Дякую, теж сподобалось.